sorry, sir. We risked our lives several times over trying to save. I know. I just wish I knew what was happening to Juan. Yes. Who has it in for our family? I mean, just because we are rich and happy. Meu Deus. Sim, pode entrar. Senhor, temos problema. O sistema de segurança foi desativado. I can see that. The men entering the building. The office will lock down. Segura a pin! Fabiana. What? Fabiana Blanco, where is she? The one who somehow got hurt. Up to you. Rodrigo Branco was dead. Fabiana was held hostage. I had no idea who was behind any of this. I felt like a fool. I was a sweaty, gray-haired mess. This place was gonna kill me, too. I could see that now. I decided that I was gonna die sober, not drunk. Ah! At least then I would see who shot me. It was time to take back control from whoever was out to get me. And if I didn't flush them out, at least my midlife crisis would confuse them enough so they did something stupid. It was the only hope I had. I knew I wasn't thinking straight. I'd been drinking and popping painkillers for years. I had a liver like a French goose and skin like red leather. Well, it wasn't perfect. In fact, it wasn't much good at all, but it was gonna have to do. At least I was facing in the right direction. Tá ligando, hein? Alô? Hello, Victor. Max, you're alive? Of course I'm alive. We did not know this. We are lost, Max. Our brother was everything to us. I understand. Listen, I'm sorry about your loss, both of you. Rodrigo was a good man. I failed him, but I was tricked. What happened, Max? I don't know. Some guys from the Crush of Prado came into the building downstairs, so while me and the security guard were dealing with them, an assassin must have come in and executed your brother. At least that's how I think it happened. No, you killed him, Poha. You killed my brother. What are you talking about? I understand you're upset, but please, why the hell would I do that? To get his money, to take his money. How am I getting his money, Marcelo? Please, think. I worked my ass off for your family. I saved your life twice or more. Right now, I'm going to get Fabiana. Where is she? Where is Fabiana, eh? She's in a place called Nova Esperanza. How do you know this, Max? One of the Crotch of Prado told me just before he died. Please, bring our sister-in-law back to us, Max. Our family is being torn apart. Hey,
So I guess I was finally about to go and experience the other side of Sao Paulo firsthand. The bit people try to ignore. The unpleasant memory they try to obliterate with cocktails and helicopters and parties and lines of blow, like rich fools the world over. I was a day off the sauce for the first time in years and knew I was due a hangover sent direct from Mother Nature. I had no idea where the hell I was gonna go, so I decided to head straight for the street party that seemed to be raging. Either that or some other fool had gotten there before me and now was being ritually sacrificed. I've had better ideas, but then I've also had worse ones, like accepting this job in the first place. E aí, gringo? Get lost, kid. Eu me amarro nos States. Você precisa de ajuda, senhor? Speak English? Aham, falo sim, sem problema. I need to know if you've ever seen this girl, Fabiana. Come here for a second, look at her. I know lots of girls, sexy. Come on, come on. This way. Where are you going? Wait a minute. Down there? É isso. Jesus. At least I had found myself a tour guide. Что ж, я вас вновь приветствую, дорогие друзья. Меня зовут Иван, вы на канале Фолиота. Мы продолжаем играть в третьего Макса. Седьмая глава у нас стартует. Собственно, мы отправляемся в трущобы Бразилии искать нашу подопечную Фабиану. Он сообщил в горячем здании предыдущей части один из боевиков, что она там в каком-то мысе, непонятно. Or was I just using a messed up situation to indulge так, вот, myself, в общем, grasping at some desperate delusion? Местная control. Maybe the two went аудитория встречает, это можно так выразиться. Как вы заметили из вступительных всех видеороликов, где было очень много болтовни, Макс у нас преобразился, побрился на лысо. Прикольный такой бродический музончик. Танцуют толстопопые девочки. Ну, мне в случае они так показались. Kind of вихляют попами. Slums had become tourist attractions, places where yuppies could gawk at the endless spirit of the poor. Как и нас сразу заприметили местное пацантре. Сейчас нас, наверное, куда-нибудь поведут. Что самое интересное, там все носят оружие. Вот бы мне туда. Калашников. Я шучу, конечно, я не хочу туда. Я вообще так все разобраться против ношения оружия. А, уж убежденный по многим причинам. Ну и там, в принципе, я думаю, это незаконно, я думаю, они незаконно носят. Ну ладно, не будем на это обращать внимание. В общем, нас тут гопнули. Пытаюсь гопнуть. Жабули, очочки классные, стырили. Да, жизнь в солнечной Бразилии не такая уж и веселая, как может показаться на первый взгляд. Кстати, в этой игре очень круто это отражается, и ведь мне так кажется, что на самом деле так и есть. Блин, пистолет. All things considered, I was gonna have to look on this as a good outcome. I was deep in gang territory. These kids were raised hating clowns like me. Middle-income ass-kickers, who protected the rich by shooting kids like them. Обновили, в общем, голову себе. Новый ссадин. Прикольно, так осталось само ссадина на виске. Вот, в общем, тут, конечно, бардак, грязь.
вонь, я думаю. Вот, в этих трущобах. И нищета. Да, тем, кто говорят, что у нас хреново жить, посмотрят хотя бы на это. В игре, ну, я не знаю, я не уверен, что тут, конечно, так отражено это достоверно. Посмотрим, как пацаны гоняют мячик. Was there one legal chance at a ticket out of here? Прикольно. В Барселоне очень так интересно, в клубе Барселоне так практикуется такой стиль игры, как покрытие свободных зон максимально быстрое, то есть и передача с перспективе, в перспективе. То есть, да, отдаем пустую зону передачу, и наш партнер должен, в принципе, ее с забеганием, в общем, мячом завладеть. Ну, это тонкости футбольные, не буду вам ее докучать. Пепе Гвардиола очень хорошо пропагандирует этот стиль. И, надо сказать, неплохо получалось у него. Сейчас, правда, уже не тренер давно Барселону. Но Барса благодаря такому стилю очень много выиграла всего. Так, местные к тому, в общем, никакого отношения иметь не собираются. Тот самый крутой, наверное, лысый стоит. Он нас так пристально смотрит. Типа, наверное, что-то... Наверное, что-то там у него клокочет. Гордыня какая-нибудь. Так. Ну что, идем вперед, куда глаза глядят. Помощи ждать пытались неоткуда. The irony was not lost. Ну, классный наплечный вот этот вот кобура вот этот очень мне нравится. У Макс очень удобно для пистолетов носить. Ну, очень много людей. Охранников там или чьих-то телохранителей вот тоже такими закидывают этот пиджак. Yeah, you had hair back then and better clothes. Anders Dedling from Steel, North Dakota. Why on earth are you here? Well, I'm looking for someone. What are you doing here? We came to help the cause. See, after I retired, my wife, she said I had to do something. And well, you know, I always loved kids, so I got involved in Angels of the Hill. Oh, it's a great cause, and they're really great folk, and, well, now we come down twice a year to help inoculate the children of the favelas. Yeah, oh, simply wonderful giving back. Whole family does it. In fact, my little girl's coming in a couple of days. Aren't you afraid? Ah, I was a cop for 25 years. And granted, Steel ain't San Paulo, but, you know, I seen things. And people are the same everywhere, good, bad, and different. Listen, have you heard anything about a woman... About 28, rich. She was kidnapped. I heard she was being held around here. No. All right, well, good luck. All right, you too. You look like you need it. I gotta get back at it. Hey, I'll say a prayer for you. Не очень я понял, если честно. Another life lesson I didn't want. Да. Не очень я понял, если честно, нафига они вообще ставку с этим мужиком сделали. Потому что вот это два раза, что я его встретил за всю игру, больше я его не встречал. Что нам дает этот диалог с ним? Вообще, что дает в плане сюжета диалог с ним, с этим толстым бывшим полицейским, я... Для меня это загадка. Может быть, конечно, я там где-то его пропустил в следующих миссиях. Все, что больше он не встречался. Так, это местная тошниловка, короче, какая-то. Очень, кстати, интересные тут дела делаются. Занимаются секосом тут все. За деньги, наверное. I hoped this classy-looking establishment would have a phone so I could call Passos. Either that or a gun so I could shoot myself and save these kids the bother. Hey, the telephone? Telefone, vai, lá no fundo, segue em frente. When you're stuck in a foreign country and you don't know the words for reverse charges, and you're in some lonely skin joint in the middle of some poor slum, having just had every last cent robbed from you, and you call yourself a bodyguard, then you know you're a loser. Hey, Matt, can I buy you a beer? Do I know you? No, I don't think so. Look, if you're gonna shoot me, make it quick, I'm a little busy. Bye.
I was going to shoot you, I wouldn't waste a beer. Wait, you won't try to dry out a bit, so just a soda, please. Sure. Why don't you go sit down? Guaraná pra ele, um choc pra mim. Bem gelado. Хрюшки такие. Танцульки. Танцуют. Interesting haircut, by the way. Meant to tell you that. Yeah, well. Wilson da Silva. Very good to meet you. Nice to meet you, I think. Although you'll forgive me if I promise never to employ you as my bodyguard. You did a great job watching after Rodrigo Bronco. Fuck you. You were set up. Bet your ass I was. Now, let me ask you something. Have you ever seen this guy? Serrano. Yep, he's a real sweetheart. Yeah, he sure put his gang out of business. But don't worry, those guys, they're a small fry. This is the guy I'm interested in. Neves. And this is his little buddy here. Milo Hegel. They work for this vigilante group, Crasha Preto. Yeah, I know them. Well, they're very popular with right-wing politicians, like Victor Bronco. Now, you see, many years ago, he helped clear some villages on a bit of land Rodrigo Bronco wanted to develop. Rodrigo Bronco? Yes, he did some very bad things. Anyway, have you ever seen this guy? Maybe at the stadium. I knew you were involved in that business. You know, I wanted to investigate that, but I got an order to blame it on some local street kids instead. Tell me, what happened there? Nothing. We simply went to hand over some cash to this guy's clowns for a ransom exchange when this guy's clowns jumped us and they shot everybody. Apart from you and your boy Passos. That's right. We had to shoot our way out of there. They let you go. It's okay, it's a little weird right now. But I know that Victor Bronco is involved in all this. I just don't know how or why. And I know that the Ufe are involved in all this as well, but I just don't know how or why. And you know what's gonna happen? The moment is gonna come along when I put all these pieces together, and at that moment, someone is gonna come along and put a bullet in my head. Anyway, listen. I think you might want this. Thank you. I'll need it. And if it's Fabiana Bronco you've come looking for, I think she's up the hill. So why don't you just go get her? I don't know. I'm a cop. I mean, I'll fight corruption. I'll stand up to the rich and dumb, but if I go up that hill right now, I'll be dead in 3 minutes or less. Maybe you too, Max. You're in the jungle now. So it appears. If you survive the next hour, let's speak. You help me. And I'm gonna do what I can to help you. Good luck! I didn't know what to make of what this guy had just told me. What was true and what was just someone else's convenient bullshit. Then some less than friendly locals came in and found me in the wrong mood to party. Hey, Green! What are you doing? No comprende. Leave me alone. Você tem alguma coisa pra mim? Do you got something for me? For you? Tell you what I got. I got a gun, and if anybody thinks they're gonna take it from me, they'd be dead wrong. Так, ну что ж, гопник нам не поверил. В принципе, за это поплатился сразу же. Местная пацантре не хочет нас в покое оставлять. И сейчас тут просто целая армия у них тоже нагрянет по нашу душу. И игра, собственно, приступит к тому, чтобы развлекать нас тем, что умеет делать лучше всего. Экшн. Не знаю я, как выглядят тошниловки бразильские. Наверное, так же. Надеюсь, что рок-старцы передали атмосферу. Я не знаю, кому-то... Да даже мне, в принципе, кажется, что, в принципе, эта атмосфера не обладает
той же привлекательностью, что обладала в первых двух частях. Вот. Смена декораций. Она... Вот это везунчик. Вау, посмотрите, дырки. Как в стене расположены. Прям аккуратно вокруг его головы. Так. На тебе, в нос. Еще там один остался. Ну, в любом случае, что касается декораций, я думаю, смена все-таки атмосферы иногда идет и на пользу серии. К тому же для рок-царовцев это экспериментальное. Уже тысячу раз об этом говорилось всеми, что для рок-старовцев это экспериментальный проект Max Payne 3 на свой страх и риск. Ну, пока что, не знаю, лично ничего плохого я в этой игре и такого прям отталкивающего не вижу. Ураганный экшен, жесткость ситуации, суровость такая, реалии суровые, вот. И, собственно, все традиционные плюшки Max Payne-овские, только в рок-старовском исполнении. То есть они настолько отдают дань игрокам в плане традиции именно Макс Пейновских, что, ну, я не знаю, только заодно это хотя бы похвалить их стоит. И похвалить, а в идеале купить игру. Для них это самое главное. Похвала, ребятки, и там уже они так уж и много стоят. Там что-то 500 рублей в стиме. Все это знают и так. Я просто так оговариваюсь. Рано еще об игре говорить. Мы, естественно, это в титрах будем делать традиционно. А пока... Пока-пока, в общем, побродим под трущобам. На самом деле, надо признать, вот где-то с этого момента, вот с 7 главы, игра начинает с каждым разом все сложнее и сложнее даваться в плане вообще прохождения. Врагов много, стреляют метко, жизни отнимается много, опять же, и... Ну, на то, наверное, уровень сложности hard я выбрал. Но хотя и на среднем, повторюсь, она не так уж легко проходится. Ох ты какой, а? Отдыхай. Под конец, там я когда на среднем играл, еще ребята. Когда на среднем играл, уже под конец реально там уже не надо даже бесить. Моменты начинали, то есть несколько раз, прям по несколько раз мне приходилось переигрывать. Самое сейчас дурацкая локация со всех щелей сверху. Нет, еще не самая дурацкая, вру, сейчас чуть подальше будет. Я еще здесь успел сориентироваться. Сейчас дальше вообще будет мрак. Со всех щелей, сзади, спереди, сбоку, с припеку. Ой, хорошо, как на ходу его врезался он в перила, так прикольно. Да, все-таки, блин, физика здесь на наивысшем уровне. Не помешал бы физикс с его мелкими частицами. Вот что я боюсь. Не учли разработчики. Не то, что не учли, а не смогли, наверное, это реализовать тоже все-таки. Блин, вот они, гады. Задолбал. Сверху откуда вылез уже. Я уже свалился. И еще он один прибежал. Вот видите, со всех сторон. И еще один. Подстрелили все-таки меня больно. Сдохните. Да, вот самый неудачный момент. Здесь уже просто откровенно начали они борзеть. Только начало. Красиво сидит чувак. Переломали его пополам. Какой-то кривой. Не, здесь хотя бы хоть честно убрали прицел, когда он стреляет на угад из-за укрытия. В GTA и в Red Dead Redemption, по-моему, там все было почитерней. Пам! Эффектно. На! Хорошенечко так воткнули в него. Обратите внимание, как он натуральный, да, так схлопотал несколько патронов в живот. Так подержался, так один колени упал. Блин, вообще так это круто смотрится, ребятки. I was getting nowhere fast. The cold turkey was messing with me. I could hear a woman screaming.
I thought I'd found Fabiana, but instead I'd stumbled across some testosterone fest. A bunch of young punks with guns killing time the only way they knew how. Nova Esperanza wasn't exactly a dinner and movie kind of place. I recognized the hoods who jumped me earlier. I was trying to decide whether to crash this party or turn back, when my natural grace and finesse made the decision for me. Так, и опять вот такой вот эффектный отстрел предлагает нам игра. Круто, посмотрите, как поднимаются цепочки вверх. Как в тире опять по уткам тут. Это меня подстрелили, что ли, или что? Ах ты газа, там еще кто-то есть. А что, мне его не предложили отстрелить? На. Отняли у него УЗИ. Вот, что касается укрытий, никто так до сих пор из разработчиков не внемлет моим желанием, что ли, или как-то, я не знаю, может быть, кто-то об этом тоже говорил. Система укрытия должна быть честной, я считаю. Вот, если уж они берутся ее делать, не так, как здесь и подобного рода игр. Мафии, там, GTA, и вообще, ну, всех игр с укрытием. Я понимаю, что это все сделано для удобства консольщиков и все такое, но могли бы хотя бы сделать так, чтобы хотя бы от первого лица перелетала камера. Или за спину. Затылок, что называется, упиралось, и, ну, и смотрели мы глазами в сторону, куда смотрит сам персонаж. Вот, чтобы, ну, чтобы честно, чтобы мы не знали, что творится за углом, чтобы наугад мы стреляли действительно наугад. Было бы интересно просто так пострелять, честно, наугад, а потом высунуться из-за него и посмотреть. При этом с вероятностью, блин, схлопотнуть пулю в глаз, как это, собственно, рискуют сделать наши враги постоянно. А так из-за укрытия, конечно, всю жизнь можно сидеть в укрытии и высовываться. Правда, вот в этой игре они на более сложных уровнях, вот на... О, поломился какой-то. На более сложных уровнях они здесь просто и по рукам умеют стрелять, и по пальцам, тут и по ногам. Блин, кто стреляет? Блин, щит подстрелить умудрился. Что ж такое-то? Так, ну там у нас лежат пейнкиллеры, поэтому не страшно. Вообще просто сложное очень место, очень много здесь человек, просто со всех щелей они, он как в этом... Хуже, чем на войне. Еще тут там остался. Представляете? Покажись. Так, там еще, по-моему, один остался. Смотрите, вот они так прибегают. Сколько я вот сейчас вот уже убил народу? Человек, наверное, 15 уже, как минимум, если не больше. Я не считал. Ну, где-то там высунусь. А, вот, высунусь. Блин, я в стенку ударился лбом. Еще и снизу он стреляет. Блин, хорошо, как укрылся там, зараза. Так, про верхнюю я совсем забыл. Ну ладно. Блин, куда вы все попрятались? Да, про него-то я тоже забыл совсем. Сидит тут, знаете, за это. Жалостную очередь в рыло. Ну ладно, ничего страшного. И просто так они непредсказуемо выскакивают, так вот, блин, вот на этом, собственно. В этом вся сложность заключается, очень сложно так вот. Сложно моменты выбирать постоянно для перезарядки, для выбора времени в укрытии, когда вот. Кстати, вот он стоял, бац, и выйти решил. Хаотично все это происходит. Сэндбоксно. Если, конечно, можно назвать. Хотя вряд ли. Ну, они не заскриптованы. Скрипт не срабатывает только когда, допустим, квиктайм-ивенты какие-то вот эти, да? Мы там на цепочке сейчас поднимались. Так что, в принципе, они все появляются и ведут себя хаотично. Что радует, кстати. Хотя, в принципе, это и в старых, и в старом Макс Пейн тоже так было. I had to get to Serrano before he dumped his stock. То есть там в рамках какой-то локации отдельно себя враги, собственно, и ведут. Ну, и здесь тоже, в принципе, так.
Здесь они как-то более, что ли, размашисто и умнее это делают, чем в предыдущих частях. These bastards look different, tougher, more capable. They didn't look like Serrano's boys, but I could tell I was moving up the food chain. I hoped Fabiana wasn't gonna be served up come feeding time. Во работу у человека, вот ходить по крыше туда-сюда с борзым видом таким. И отстреливать людей. There was no need to announce my arrival in that part of town. Может, конечно, этих местных жителей поотстреливать. Already. Если у вас совесть не заиграет. Я пару раз так с перепугу пристрелил, когда первый раз играл. Так, вот сидят. Видите, уже покраснел прицел. Кто? Блин, вот видите, я вообще просто вот в таких ситуациях просто, блин, у меня все столбенею. Откуда он там взялся? И опять сзади, видите? Блин, еще лбом ударился, прошу прощения. А это, оказывается, тот самый, да, Вася, про которого я, честно говоря, что-то забыл немножко, что он там останется. Но зато хоть честно. Правда, вот этот тот, который сейчас перед этим у нас начал по нам стрелять, нечестно как-то появился. Это, конечно, не факт, если я его не видел, что он там, что его там не было, но тем не менее. Подло, очень подло. Ну, уйди отсюда. Потратил я 2 пейнкиллера из-за этого. Не, на самом деле, правда, сложноватая миссия. Тут надо вот идти вперед по этим трущобам бразильским. Как вот в одной из Call of Duty была такая миссия, там всех она бесила своей сложностью. Так же, в принципе, и здесь. Ух ты. Стоять. Не успел он. Видать, куда-то хотел рыбнуться, побежать. Или нас пристрелить, там, ладно, мы ловчее оказались. Граффити все изрисовано. Правда, не открываю писюльки-то граффити сложно назвать. Так, здесь кто-то есть? Блин, так вот, то обилие объектов, да, вот этих вот, в глазах аж хребить начинает. Всматриваешься в каждую мелочевку, а они, сволочи, так, бандиты-то эти под местность хорошо замаскированы, находясь в своей одежде вот даже. Очень сложно на них их замечать становится со временем. Даже камуфляж особо не нужен. One thing at a time, Max. А чё, он не может посмотреть? Надо всех пристрелить, что ли? Я же вроде всех пристрелил. Никуда бежать-то, блин, забыл уже. А, вот сюда, что ли? То, что так заляпана дверь, не сразу видно. Что-то я опрометчиво ворвался. Даже ломиться-то неохота никуда раньше времени. Ты сейчас так забежишь, блин. О! Фу, успел заметить. Блин, успел бы раньше на курок нажать. Так, что у нас? Я все время шарюсь в поисках пейнкиллеров, если честно. Немного обещающий коридорчик. Вернее, многообещающий с плохой стороны. Вроде. Кто? Ё, сверху. Блин, зараза, подстрелил. А, не подстрелил, вроде это я. Булеттайм включил. О, как красиво свалился. С обломками. Так, ну немножко, конечно, все-таки затянутая миссия. Так, здесь меня пришлось монтажом пользоваться. Меня отвлекли. И вот это тоже очень паршивое место. Вот здесь я, блин, не то что тупить планист. Время стрельбы, правда, сейчас не стрелял особо. Не знаю, за что мне очередь дали. Вот самые подлые два человека. Еще живой. Вот когда я прячусь за тем укрытием, которое чуть раньше было, за спиной у нас, он постоянно мне по рукам попадал, и меня, блин, из-за этого, собственно, пейнкиллер тратился постоянно.
Ну, то есть замедленное движение, когда переходит, когда вас вот-вот убьют. Так, все, что ли? Нет, на самом деле не все. Они сейчас хитрожопу вообще со всех щелей повалят. Вот они. И сзади еще. Смотрите, сбоку вернее. Ну, совсем обнаглели. Или все? Он не все еще. Вот крадено опять, а? Опять меня пейнкиллера лишил. Туалет, типа сортира. Так, и пейнкиллеров, естественно, тут больше нам этого не даст. Нам еще идти, идти. Так вот приходится, ну, в принципе, конечно, с точки зрения реализма это прикольно. Приходится так вот всматриваться, осматриваться. Они откуда угодно вылезти могут. В таком, блин, все в хаотичном бардаке находится. И постройки эти, блин, трущобные. Так, еще. Четыре, да, тела. Успел я насчитать. Не все, что ли? А, еще один остался. Ой, как интересно. За углом его тоже подстрелили. Ну, вот они, враги, то же самое умеют делать. Ну, это честно, что сказать. Да, хреново живут они тут. Рыбчинку бразильскую гоняют. И пацантре, в общем, уличные. Ну и чё ты на них смотришь-то, ничего даже не говорит, блин. И самое интересное, нельзя осмотр-то эти его улик прервать. Посмотреть на наркотики. Так долго смотрел на них, что там? Не видел, что ли, никогда? Cigarettes. Fireworks. Ну прям все есть для замысла для его. I couldn't find any clues in this place, so I decided to do my bit for the drugs trade. А, ну сигнальная ракета, которую они там пользуются, чтобы. Я не знаю, зачем Максим это сделал. Наверное, у него были на то причины. Так, мирные жители. Побольше народу, наверное, сюда привлечь. А, хотя как отвлекающий маневр, чтобы эти все с этого с горы спустились, наверное. А он тем самым, наверное, он оттягивает силы с горы сюда, чтобы потом выручить Фабиана. Все логично. Тогда. Так, а вот мы уже Максим почти подошли. Вон нам на то здание, кстати, нужно. Если его зданием, конечно, назвать можно. Твердыня из говна и глины. Из песка говна и глины. Сейчас тоже, так, конечно, подловатый такой моментик будет. Кидают нас молотом. Где? Кто? Покажите мне, блин, ну куда вы все попрятались? Почему вас так много? А я горю. Отлично. Ладно, вроде отгорел. Вот, прибежал склад. Вот это самый хитрый. Я его, блин, постоянно. Ну, уж когда первый раз играл, то несколько раз приходилось переигрывать этот момент. Тот гнида постоянно прибегал, и я постоянно про него забывал.
Да, и вот он, блин, так вот постоянно то сзади, то сбоку припёкло, из-под тишка, в общем, меня отстреливал. Так, сейчас, ладно, это мы уже момент учили. Так, его здесь тоже сейчас довольно, тоже подло так. Да, вот эти два подлинных таких Васи тут, их очень плохо заметно вот этим деревянным заборчиком, с перилами, если можно так выразиться. Меткий-то какой-то, а? Посмотрите вы на него. Отдыхай, блин. Представляете, да? Ну, конечно, может быть, не сложно попасть, ну, просто расстояние приличное. Не сложно, конечно, наверное, попасть в одну цель с точку, там, я в одной точке сидел. Один патрончик взял. Вот, сейчас вообще оборзевшие будут очень подло. То есть так, я не знаю, есть ли какой-то лимит этим людям. То есть и так хаотично. Не то, что хаотично, а... Компьютер так решит, блин. А, ну ладно, пора. Хватит на него на врагов присылать. А так, не знаю, нескончаемое количество просто. Прут и прут, прут и прут. Смотрите, раз, два, скупёшь. Вообще, по-моему, самая длинная миссия. То, что вот у меня пока что получилось. Так, вот такой пейнкиллер тут нам дали. Да, вот прикольный момент. Взорвался. Так, вот он, собственно, этот домик. Всяких здесь урюков не осталось, блин, а то сзади сейчас опять колпаку стрелять начнут. Сюда нельзя. Сюда тоже нельзя. А, о, лестница. Даже лестницу, блин, не сразу заметишь. I had to hope the king was in his castle. As I approached the spot, I could hear raised voices. Сейчас вообще Макс полный бред. I saw that Marcello had turned up with a suitcase full of money along with Fabiano's sister Giovanna. I only understood a little, but things were not going well. I wasn't expecting quite so many armed goons, but there was no backing out now. I would just have to act harder than I felt. Ну ты молодец вообще, гений просто. Сейчас все прям положили оружие. Let the girls go. No one needs to die. Да, да, конечно, конечно. Ух ты, блин. Замочил. Ну, блин, Макс дурак. Еще и этого Марселла пострелил. Да, очень интересно. Ну, ожидаемый был, конечно, этот исход. Так, тут Макс что-то никто не захотел убивать. Ну ладно. В общем, ребятки, увидим в следующей части. С вами был Фолиот. Надеюсь, вам все понравилось. Всем до новых встреч. Большое пока.